Милый мой Боже, скажи, далеко ли мне? Сколько еще запинаться на каждом шагу? Сердце спокойно, но мир этот, он в огне, будто бы отдан на растерзанье врагу. Я тоже отдан, и долго еще мне так. Видишь, как я устал от сплошных потерь. Здесь не пройти пешком, подари мне танк. Я тебе верю, Господи, ты мне верь. Я тоже отдан на растерзание, да? Странно и непонятно, зачем я здесь. Стоит уйти, не причинив вреда. Мир этот падший, оставив дракону, весь. Что ж, развлекайтесь, я не хочу, и мне как-то совсем не с руки. Суета, возня, сердце спокойно, но мир этот, он в огне. Боже мой, я ухожу из его огня. Господи, забери меня, сохрани, не допусти, чтоб со мной случилась беда. Оборони меня от чужой брони, пусть закипит у врагов твоих их вода, пусть их пожрет порожденный ими огонь, пусть все случится так, как захочешь ты. Бледного всадника слушает белый конь, и Богородица смотрит из темноты. Бледного всадника слушает белый конь, и Богородица смотрит из темноты. За чередой минут, сложенных мной в забор, только шу и тифнут мой ненаглядный гор. Наговор на огне, наговор на воде. Сокол, лети ко мне, наша страна в беде. Мой заоблачный дом за высокой стеной, все, что будет потом, уже случилось со мной. Сокол, лети ко мне, я победил их всех. Видишь, они в огне. Слышишь мой детский смех? Храни меня, мой шакал, расторгни узы всех пут, чтобы я вольно шагал. Только шуи тифнут. Сокол, следи за мной, намертво стереги. Нет на земле ни одной бездны, чтобы враги спрятаться там смогли. Нет неприступных скал, всюду их ждут угли. Храни меня, мой шакал, наговор на огне, наговор на воде. Сокол, лети ко мне, наша страна в беде, это моя стезя. Древние книги не врут, смирились волхвы, князья, только шуи тифнут. Анубис, построй теней, гор, проследи за ним, тебе оттуда видней. Это мой третий Рим, вот мой архангельский кнут, вот мой законный трон, только шуи тифнут всюду. Со всех сторон каждый мой жест и след полон смыслов и сил. Сокол, лети на свет, сделай, как я просил. Глаз с меня не спускай, намертво стереги. Не торопись, пускай пеплом станут враги. Наговор на огне, наговор на воде. Сокол, лети ко мне, наша страна в беде.
Скоро утро, крылечко у дома, по дорожкам, как по воде, прохожу через дождь, готова, утопающая в беде, не душа даже, а как будто то, что стало с моей душой, воскресающий, вечный Будда, только чудится, что большой, а на деле, смеясь над Вуду, знаменуя себя крестом, я забуду, я все забуду, только утро, крылечко, дом, отразится душа в потомках. Ах, Татьяна, ведь я говорил, через дождь в предрассветных потемках здесь ко мне заходил Гавриил, мне вдруг страшно так сделалось, ужас. Он вошел, не оставив следа, перед ним расступилась лужа, и легли мне под ноги вода, воздух, даже железо, даже все, что мы называем землей. И глядели вселенские стражи, как беседовал он со мной. Мы сидели с ним у камина, все болтали, глядя в огонь. Лишь века пролетали мимо, и немного смущался он от моей неуемной гордыни. А века шелестели, летя, и казались они пустыми. И смеялась ему дитя.